А вы знали, что под 45 запил наличников уже не в тренде и никто его не использует? Сейчас наличники двух толщин бывают. Вертикальные более толстые устанавливаются, а вот этот вот горизонтальный, он более тонкий. Благодаря этому делается прямой подрез, и он как бы уходит немножко внутрь. Благодаря этому спил МДФ вы не видите, и у вас получается идеальный прямой стык. И у себя используйте точно такое же соединение. Никакие запилы под 45 не делайте, потому что для них очень важна ровность стен. И очень часто срезы эти видны. Смотрится это некрасиво и несовременно. Вот это идеальный вариант. Посмотрите, все двери с такими запилами сейчас делаются.